Короче, я вроде как бы должен буду извиниться за это видео, но встаньте в очередь под названием «Мне похуй». 2019 год. Азиатская девочка завтрак себе ловит. Ща я тебя съем, а на обед будет летучая мышь. Помогите. Херак, мужик из леса вышел. Слушай, а может не стоит жрать все подряд? Слушай, а может ты нахуй пойдешь? Я же могу и леща тебе дать, а я все папе расскажу. Ты совсем слепая? Я же огромный. Бате твоему без проблем пизды дам. А я второму папе расскажу. Думаешь, я женщину ударить не смогу? Погоди, чё, блять? У меня два папы. Бля. Стук в петрильню. Теперь вам понятно вступление, да? Папа и еще один папа. А почему вы оба белые, а я азиатка? Кажется, она начала что-то подозревать. Быстро, отвлеки ее чем-нибудь. Доча, пойдем айфоны собирать. А вот и кто-то в дверь настукивает. Здрасте. Нам очень интересно, кто из вас родил азиатку. Вы поприкалываться сюда пришли? Да. Но если серьезно, из-за вашей, дочки, весь мир по пизде пойдет. Так что открывайте. А не откроем. А ну и ладно, мы сами зайдем. И зашли. Вот он огромный мужик, черная, бледная баба и Рон. Ты серьезно? Вломился в дом, хотя мог просто палочкой взмахнуть да крикнуть «Винкардия Лавелоса». It's Leviosa, not Leviosa. Извините. Слабожопого на пол уронили, а он возьми и умри. А, не, живой. Вон к стулу. Прилип. Мы к вам пришли точно не из-за того, что вы педики. Да ладно, блять. Да мы и сами в ахуе. Но честно, не из-за этого. А чего вам тогда надо? А незваные гости как? Давай по очереди представляться. Здрасте, я черная, и я в этом фильме, потому что, фильм как бы свежий, и я должна тут быть. А еще я не умру первой. По тем же причинам. А я овладел способностью стоять настолько недвижимо, что становлюсь незримым для глаз. Погоди, чего, блять? А я Рон, но вообще-то Руперт Грин. Но после ебучего Гарри Поттера меня никуда особо не звали, если не считать этого сериала. Надеюсь, хоть в этом фильме у меня будет много экранного времени. Да что, блядь, происходит? А я чуть припизнутая, но в общей картине происходящего особо как бы и незаметно. Да что вам, блядь, надо-то? Первым делом нам вообще похрен на то, что вы педики. Да ладно. Хотя нам очень интересно, кто из вас родил азиатку. Да харе уже. Дело в том, что ваша дочка сегодня съест на обед летучую мышь, из-за чего весь мир пойдет по пизде. Не могли бы вы запретить своей дочке есть всякую херню? Она свободная, небинарная личность, и мы не вправе что-то ей запрещать. Но теперь вам уж точно понятно вступление, да? Миру пизда. Так, рыжий, иди покажи, как все это нас беспокоит. Бля, а я так хотел побольше посниматься. Ебучий Гарри Поттер. Гондон на себя нацепил и умер. Иисус, леки 12 опоссумов. Что творится-то? Кстати, новости гляньте. Буквально пару минут назад очень громко пукнул самый большой вулкан планеты. Вот видео. Угорали все редакции. А, кстати, там цунами и люди умирают. Это потому, что вы педики? Да, в смысле нет. Это из-за летучей мыши. Ой, идите в жопу. Размечтались. Пока одного педика лечили, другой послал дочку за карамельным латте. Она в лес убежала, но невидимый мужик ее поймал и обратно вернул. Даже не думай жрать летучую мышь. Пусть ест, что хочет. Кричит злобный педик. Злобный не потому, что педик, а потому, что латте не попьет. Совсем чуть-чуть ебанутая. Иди покажи, как нас все это беспокоит. Ладно, я соврала. На самом деле, я очень сильно припизнутая. И как, давай доказывать. Гондон на себя натянула и умерла. За кадром. Засос, пупец. Это что творится-то? Кстати, гляньте новости. Вонь после громкого пука вулкана убивает людей по всему миру. Но наша редакция не может перестать ржать. Простите. Погодите, значит вы херачите друг друга разными острыми предметами, и это нормально. А мы просто любим друг друга пожмякать на клубничке. И это ненормально? Да. Охуительно. А азиатка как, давай истерику устраивать. Хочу летучую мышь. А это отвлекающий маневр, чтобы дракожопый смог убежать. Тот в машину прыг, черная его палкой тык, но не в то место, поэтому педик и злой стал. Пушкой черную напугал, да в дом вернулся. Ща мы вас клубникой накормим. Не надо. Тут и черная подоспела. В мир иной. Что-то она недостаточно мертвая. И еще пару раз по голове отхватила. Так, все, огромный, иди подмываться. В ванной мужика закрыли, да ждут свежую жопку. А тот затих. Проверять зашли, а он как выпрыгнет, да как пистолет отберет. Но это не важно, ибо другой педик новости включил. Нам все еще смешно. Но тут что-то самолеты падают. Так что мы тихо смеемся. Так, жополюбы, пошли воздухом подышать. На улицу вышли, да девочку за летучей мышью отправили. Мы к вам пришли точно не из-за того, что вы педики, а из-за того, что... Но не договорил, ибо горло зачесалось, и он его ножом почесал. Ну и ладно. Педики пошли на клубничке обниматься, но что-то пошло не так. Может, все-таки запретить нашей дочке жрать все подряд? Да что ты такое говоришь? И херак минус педик. И небо сразу посветлело. И новости хорошие показывают, и люди радостные. Но это не из-за того, что педик умер. Слушай, да жри ты что хочешь. Ну, а дальше вы сами знаете, что произошло. Так что, конец. Как бы такое. Дело не в педиках, а в подаче. Очень странно. Прям на 5 как вылез 10 странно. Если есть желание затупить, то смотрите. А вот лайк ставьте, коммент пишите, да на канал жмякайте. Мужик огромный ко мне придет, если видео не будет каждый день. Так что до завтра. Ну, раз уж все хорошо, давайте еще раз послушаем, как пукает вулкан.
ржака какая.